Роман Григорович, ви згадували знову ж таки про Курщину. Давайте проговоримо і про неї, так, також тому, що є заява від командира батальйону 47-ї бригади Олександра Ширшина. Він звинуватив командування у дебільних задачах і невиправдані втраті людей, а також висловив сподівання на своє швидке звільнення. Я його процитую. Він каже: дебільніших задач, як на поточному напрямку, я не отримував. Колись розповім деталі, але тупорила втрата людей тремтіння перед безтолковим генералітетом, крім як до провалів, не Будеть ні до чого, все на що спроможні догани розслідування, накладання стягнень, політичні ігри і оцінка реального стану справ не відповідає ні дійсності, ні можливостям загралися. І крім того, він позначив у своєму дописі на Фейсбуці офіційну сторінку Генерального штабу Збройних сил України із коментарем: сподіваюся ваші діти теж будуть в піхоті і виконувати на ваші задачі. Роман Григорович, так загралися, якщо комбат так виходить, в публічний простір, просить його звільнити і ось так публічно говорить про наші великі втрати? Ну, так ми з вами ск про, про, про це, год говорили. політичні ігри ні к чому хорошому не приведуть. Чому військові ненавидять політиків, і чому політики ні в випадку не должны військовими? когда идут боевые действия. Это когда мирное время, тогда, пожалуйста, вопросов нет. Армия это как машина, то есть ее запускают тогда, когда она вам нужна. А когда она не нужна, она стоит на тихом ходу или там прогревает двигатель, или просто выключенная, будет стоять, пылиться. Пока не нужна будет, пока вы ее не запустите, она поедет. Но если она уже запустилась и поехала, вы же ее не мешайте. Политики отойти в сторону должны. Правильно комбат говорит. Это ж не один комбат. Это просто у комбата у этого хватило мужества, так сказать, об этом сказать уже и в эфире в том числе. Мы об этом с вами говорим год вот это минимум. А особенно с прошлого, уже больше года, особенно с прошлого года, когда сняли Залужного с Т 15 генералами. Сняли Залужного с генералами, ну и получили мы генералитет, который выполняет заложенность со своими генералами, не выполнял политических хотелок, просто не выполнял, потому что он прекрасно понимал, к чему эти политические хотелки приводят. Его сняли, поставили тех генералов, которые выполняют политические хотелки. Вот это проблема. Почему, еще раз повторюсь, военные просто ненавидят в том смысле политиков, потому что политики Правильно говорит комбат, заигрались политики, то есть это политические игры, так, игрища, заигрались однозначно. Почему? Политикам что надо? Политикам надо сначала какой-то рейтинг, значит, они должны показать себя победунами, это, организовать какую-то наступательную операцию, уволить там тысячи людей, но что-то где-то захватить, туда поехать, зачекиниться и показать, что это вот политик, это я тут что-то где-то что-то сделал. То, что в это время угробили какой-то другой участок фронта, угробили людей, которые выполняли эту политическую задачу. Им же это уже не интересно. Они в другое место побежали. Или вот как Курская операция, вот как раз привязка, если уже по 47-й говорить, там же не только одна 47-я, надо же понимать, там не одна бригада, там много бригад, которые выполняли эту задачу политическую задачу, в которую перевернули нормальную операцию по созданию, по созданию Северного фронта на Курсе. Она же нормально начиналась именно в прошлом году, в августе, в сентябре месяце. Она начиналась как операция по созданию линии разграничения, буферной зоны так называемой. Ну так отойти надо было. Мы с вами за сколько? За полтора месяца до бегства нас с начали говорить о том, что уже ж пора отойти, там же видно, так это ж мы не на поле боя. Мы не на месте, мы просто видим конфигурацию фронта, видели и говорили постоянно, что ну уже ж пора отходить, отходить, надо растекаться вдоль линии фронта, у вернее в линии границы, создавать это уже, уже линию боевого соприкосновения. Досиделись до чего? До того, чтобы эти канцелярский каганат погнал в, в, к саудитам, пытаясь поменять к Курскую операцию на Запорожскую атомную станцию, которая нужна на данный момент только Пинчуку, чтобы запустить свои два пиросплавных завода, Никопольский и, и Запорожский. И все, на Запорожской атомной, то есть электроэнергия Запорожской атомной, на данный момент, кроме Пинчука, никуда больше не нужна. У нас профицит ядерной энергии, ну, атомной энергии. Потому что у нас даже несколько блоков сейчас стоят на ремонте, их вывели, потому что не надо такое количество электроэнергии, что реальный профицит по некоторым позициям. Потому что для чего? Додержать, угробить пацанов, это хорошо, что они выскочили. Не все самые интересные. Если бы все вышли, было бы не страшно. Не все вышли. Не всю технику вывели. Там потери сумасшедшие по курскому направлению. То есть нормальную операцию по созданию буферной зоны. Превратили в военную авантюру политическую. И это мы тоже с вами говорили. Даже до комбата мы сколько, мы сколько, это несколько месяцев об этом говорим, что эта политическая авантюра начиналась нормально, а закончилась политической авантюрой. То есть, начали за, за, за здравие, а кончили за упокой вот это естественно, это все накладывается. И естественно, комбаты уже не выдерживают, потому что прекрасно понимают: во-первых, исходя из задач, понимают. Военные задачи как таковые, и они прекрасно понимают, когда ставится не военная задача, а политическая. Но кому политики э, не ставят же этот зеленый каганат э, к комбатам задачи? Они кому задачи ставят? Генштабу. Тем генералам, которые говорят, есть товарищ командир, и побежали дурные задачи перетранслировать, которые доходят уже куда? До, до комбата, который, который теряет своих людей. Потому с точки зрения проблемы так она есть. Еще раз повторюсь, мы про эту проблему говорим уже и говорим. Говорим и говорим. А что надо делать вот в этой ситуации на, на данный момент? Надо заменить исполнительную власть. Убрать политиков из власти. Я почему я не просто так говорю, почему надо ставить в исполнительную власть военных с военным базовым образованием. Военные не будут себе рейтинга искать. Ну смысла ж нет никакого, потому что военные не политики. Исполнительная власть, это не политическая власть, это исполнительная, это, это не э, законодательная, это не э, судебная, то есть это исполнительная власть, э, извините, политическая власть, в которую э, э, военные ж просто не полезут, ну нет никакого смысла. Исполнительная власть не политическая, это, это, э, это та машина, о которой я говорил, то есть кабинет министров его надо заменить на военных. И тогда не будет это, но ну, заменить надо на военных везде всю исполнительную власть. То есть мегализовать исполнительную власть, в конце концов вернуть, это, это очень важно, нам надо вернуть конституционное русло, власть как таковую. У нас парламентско-президентская республика, парламентско-президентская, не канцелярско-президентская не каганатно-президентская, а парламентско-президентская. У нас руководить должен кабинет министров, который выбирает парламент. То есть парламент основное, он должен выбрать исполнительную власть, кабинет министров. И это не политики, это не те, которые будут гнаться за рейтингом. То есть это военные, которые будут прекрасно понимать, когда давать команду на заход и когда давать команду на выход. И вот когда мы это сделаем, вот тогда они будут получать дурные команды от исполнительной власти не будут получать генералитет, наш генералитет, который, о котором деваться некуда, но не получают команду от, из, из канцелярии. И ее ретранслируют уже как свою команду, естественно, ретранслируют на командиров батальона, ну, грубо. И, естественно, мы видим вот это вот противоход. Почему? Потому что, по большому счету, этого не должно быть. По большому счету, генералы, которые понимают, что получают команду политическую, а не военную, должны сложить свои полномочия, либо послать по курсу русского корабля тех, кто им дает команду. Ну, такую вот дебильную, как говорит об этом командир батальона. Но сменили тех, кто мог это делать. Я уже это уже говорил. Сменили, убрали. Ну, а сейчас те, которых мы видим, ну, они, я бы так сказал, на уровне сопляжуя. Вот мне иногда нравится это, это, выражение. То есть, когда у людей нет своего мнения, и которые подстраиваются под общую политическую проблему. Момент. То есть, ну, мягко скажем, не те генералы. Это я сильно мягко сказал.